Жить в новом тысячелетии нам и детям наших детей, что мы получим в наследство от игр серьезных и важных взрослых. Жить в новом тысячелетии нам и детям наших детей, что мы получим в наследство от игр серьезных и важных взрослых. Жить в новом тысячелетии. Добрый день, дорогие друзья! Мы приветствуем всех на этом замечательном празднике в честь 40-летия образования отрядов юных инспекторов движения. По традиции добрых гостей собирает к себе юбилей. На наш костер собрались команды юных инспекторов движения из разных городов и районов Ростовской области. Приветствуем также почетных гостей. Тех, кто стоял у истоков юидовского движения, и тех, кто продолжает нести трудовые будни и сейчас. В 1973 году мы принимали участие в подготовке первого положения об отрядах юных инспекторов движения. Потом начинали создавать эти отряды у себя в области. Отрадно то, что с разрухой в стране, с тем, что когда все детские движения были порушены, отряды юных инспекторов движения остались существовать, и не просто существовать, а творить, жить, работать. Наверное, символично. Сегодняшний праздник, вот этот с чередой этих праздников, которые область будет проводить, посвященной этой дате, проводится сегодня в той школе, в которой и создался первый отряд юных инспекторов движения на Дону. Конечно же, много юидовцев, которые и сейчас продолжают работать. Кто в ГАИ, кто в милиции, кто в больнице. То есть они прошли хорошую школу юидовской подготовки, где была и медицина, и смотстроя, и изучение правил дорожного движения. И, конечно же, дети выросли, повзрослели, как вы видите. Они умеют все. Раз, два, 3, 4, 3, 4. Раз, два. Вот шагаем дружно прям. Это мы, юид-отряд. ПДД мы изучаем. И ребятам объясняем, что такое переход. Знать, что должен пешеход. Девиз наш очень прост. Кто знает правила движения, тому почет и уважение. В 1982 году, когда я также вместе со Стеллой Христофоровной принимала участие в работе второго всесоюзного слета ЮИД. И сегодняшнее поколение наших мальчишек и девчонок, продолжая это очень важное, очень нужное дело, они понимают со всей ответственностью, что это связано с жизнью и здоровьем наших детей. Поэтому говорить сегодня о проблемах безопасности дорожного движения очень важно. Сегодня говорит об этом президент России. Сегодня говорит об этом правительство России. Сегодня говорит об этом губернатор Ростовской области, который лично возглавил комиссию по обеспечению безопасности дорожного движения правительства Ростовской области. И, наверное, вам повезло, что именно он был в вашей школе, где здесь был открыт замечательный мобильный автогородок, который помогает сегодня нашим детям изучать правила дорожного движения. И мы сегодня говорим о том, что нам нужна всероссийская общественная организация «Юный инспектор движения». Мы проводим 11 юидовских костров, которые расскажут об истории создания отрядов ЮИД на Дону. И вот сегодняшний первый костер мы провели в школе 9 города Каменска, где в далеком 1973 году был рожден первый отряд ЮИД. С 28 февраля по 6 марта на территории Ростовской области будет проходить областная неделя безопасности «Верны юидовской тропе» наставник службы ГИБДД. Пусть всегда сияет солнце, пусть всегда мы слышим свет. В нашем городе дороги станут безопаснее всех. Вот так, становитесь, пожалуйста. Так, замечательно, замечательно. Вот так, все. Конец.
Дальше у нас так, Тарасовский район, Каменский сельский, рядышком становимся. Полина Васильевна, все прошли. Так, Зверево, проходите, пожалуйста. Чуть-чуть поближе друг к другу, ребята. Поближе друг к другу. Стелла Христофоровна, Комарова и Приверова. Так, дорогие наши выпускники юидовцы, пройдите, пожалуйста, сюда. Мы юные